каждого, кто об отдыхе взмолится, оплюй в его весенние дни. Армии подвижников, обреченным добровольцам от человека пощады нет. Довольно. Все вы вместе в 1000 крат жни, в каждое ухо вой, вся земля — каторжник с наполовину выбритой головой. Убейте, похороните, выроют, об камень обточатся зубов ножища. Солнце, лучей не кинь, сохните реки, жажду утолить не дав ему, чтобы тысячами рождались мои ученики трубить с площадей анафему. До края полное сердце вылью в исповеди. Грядущие люди, кто вы? Вот я, весь боли ушит, вам завещаю я сад фруктовый моей уставшей души.